Вопросы. Евгений Олегович, у меня вопрос о детях школьного возраста, младшего школьного и старшего школьного возраста. Насколько целесообразно нужно, если нужно, то что именно, какие именно витамины нужны для поддержания умственной мозговой деятельности, для поддержания, ну как, для того, чтобы дети не уставали, угу. потому что нагрузка большая идет и, для, и школа, и после школы, там, кружки, занятия и так далее. Школа. Повышенные нагрузки и утомляемость не являются показаниями к приему витаминов. Если это школьница 11 класса, которая планирует беременность, то ей, конечно же, нужны комплексные витамины или те, которые доктор назначит. Но во всех остальных случаях ребенку нужно полноценное разнообразное питание, о котором мы сняли целую передачу, но для тех, кто не видел, мы повторим, что разнообразное питание – это питание, которое включает в себя что-то мясное, что-то молочное, какой-то овощ, какой-то фрукт и какую-то крупу. И если вы на эти пять пунктов заработали, то утомляемость надо лечить не витаминов, а уменьшением нагрузок, свежим воздухом и отдыхом на природе с любимыми мамой и папой.